Здравствуйте! Мы продолжаем рассказывать о рабочих вопросах, которые возникают в нашей практике. Нас часто спрашивают, а какой камин или а какая печь лучше всего? Или просят, сделайте нам самую лучшую печь. Каждый хочет, чтобы именно у него был самый лучший камин или самая лучшая печь. И вот в этом видео мы решили рассказать о том, что же такое и какая это самая лучшая печь или самый лучший камин. Для начала давайте разберемся, какие же конструкции каминов или печей бывают на сегодняшний день. На основании технической информации и правил по изготовлению и проектированию печей, который называется ТРОЛь, часто говорят тролль, это свод правил, который, в частности, в Германии является законом для печников. Печи классифицируются на 6 следующих конструкций. Это изразцовые, дословный перевод кафельные печи, это оштукатуренные печи, открытые камины, закрытые камины, очаги. Да-да, именно очаги. Это отдельная классификация конструкций, которые предназначены, как правило, для приготовления пищи. Более для нас понятные и привычные названия – это варочные, отопительно-варочные печи, то бишь конструкции, которые нужны для приготовления еды. И шестое – это хлебопекарные печи. Это отдельная конструкция, которая отличается от очагов. Кстати, гипокауст, если вы слышали о таком, это является подтипом закрытого камина. Мы сейчас не будем подробно рассматривать каждый тип конструкции, но если вам интересно, обязательно пишите об этом в комментариях. Мы постараемся сделать видео, в котором фундаментально и подробно разберемся в конструкции каждого типа. Итак, мы разобрались с типами конструкций. Давайте теперь разберемся со способами отопления вашего дома. Первое – это теплоаккумулирующие печи. То есть конструкция, которая позволяет накопить тепло и затем передавать его в помещение. В конструкцию теплоаккумулирующей печи входят все элементы, которые способны накапливать и затем отдавать тепло. Это начиная с корпуса и футировки каминной топки, ее дверцы, она тоже нагревается в процессе горения дров, различных систем теплоаккумуляции, таких как теплоаккумулирующие кольца, корзины, какие-то камни, о которых мы рассказывали в одном из наших видео. Разумеется, конструкция дымооборота, который нагревается от продуктов сгорания, конструкция самого корпуса камина или печи и облицовка. Это тоже является частью теплоаккумулирующей системы. Это может быть камень, изразец, либо же просто даже штукатурка, способна накапливать тепло. Второй способ – это конвекционная система. Воздух нагревается от поверхности камина, в основном от поверхности топки и системы подключения к дымоходу, и уже в горячем состоянии поступает в наше помещение. И третий способ – это так называемое лучистое тепло, которое идет от стекла каминной топки в процессе горения. Стоит помнить о том, что это тепло весьма существенное. То есть оно быстро нагревает помещение, и вы реально ощущаете его на расстоянии нескольких метров от вашего камина или печи. Эти три способа отличаются между собой по скорости нагрева помещения и по длительности его обогрева. Если расставить их в порядке скорости нагрева, то получится следующая ситуация. Когда мы начинаем топить наш камин или печь, в помещение начинает поступать тепло через стекло топки. Как я говорил ранее, это довольно-таки серьезный объем тепла, который очень быстро нагревает помещение. Минут через 10-15, в зависимости от того оборудования, которое вы используете, оно нагревается трасса подключения к дымоходу, и воздух, который находится под облицовкой камина, также нагревается и поступает в помещение уже в горячем состоянии. Температура этого воздуха на решетке, на конвекционной решетке, через которую он выходит, может достигать 100-110 градусов. То есть это реальный такой теплоноситель. И через час, через два, в зависимости от массы камина, начинает нагреваться его дымооборот, начинает нагреваться корпус, точнее материал, из которого сделан корпус.
и помещение обогревается уже за счет тепла, в том числе за счет тепла от стен конструкции печи или камина. Если рассмотреть эти способы отопления с точки зрения их длительности, картина меняется противоположным образом. Как только у нас перестает работать камин, то есть дрова гаснут, практически сразу тепло от стекла в топке перестает выделяться. По крайней мере, в том объеме, в котором оно выделялось при горящих дровах. Как только у нас остывает корпус топки, система подключения к дымоходу, воздух перестает нагреваться от них, соответственно, и конвекция также перестает работать. И в последнюю очередь у нас остывает теплоаккумулирующая часть конструкции. В зависимости от ее массы, это время может занимать также от часа до, на самом деле, часов 8, в зависимости от ее массы. Условно говоря, 200 кг остынут на протяжении более длительного времени, чем 100 кг. Зачем я это все рассказал? Ведь я хотел ответить на вопрос, какая конструкция камина лучше. А затем, чтобы вы понимали, что лучшая конструкция камина или печи та, которая в наибольшей степени отвечает вашим задачам. Например, вы решили сделать камин в вашем загородном доме дачного типа. Дачный тип не значит плохой или дешевый, или сделанный из подсобных материалов. Это значит, что вы не будете проживать в этом доме постоянно, будете приезжать на выходные, проводить, может быть, там несколько дней своего отпуска, либо весь отпуск. Но в любом случае, скорее всего, вы хотите, приехав в дом, забросив пару поленьев в ваш камин, максимально быстро получить от него тепло и иметь вид открытого огня для того, чтобы создать определенный уют, атмосферу, вот эту атмосферу загородного дома. При этом, учитывая то, что вы находитесь в доме несколько дней, наверняка вас не затруднит через каждые 2-3 часа подбрасывать дрова, в зависимости от вашего желания использовать камин, для того, чтобы поддерживать огонь в топке и, соответственно, получать от него тепло. В этом случае вам стоит ориентироваться на конструкции, которые направлены в большей степени на конвекционный способ отопления. Это, как правило, камины с довольно-таки большим обзорным стеклом. Но обращаю ваше внимание, что большое обзорное стекло это не 1,5 метра в ширину, а 87 сантиметров-метр. Именно эта конструкция позволит вам получить от камина максимальное удовольствие, которое вы ожидаете в доме дачного типа. Второй вариант. Вы делаете для себя печь в доме постоянного проживания. В этом случае для вас важно, чтобы дом постоянно находился в теплом состоянии. И, наверное, вам не очень хочется постоянно задумываться о вашей печи. Идеальным вариантом было бы раз, максимум 2 раза в сутки подкинуть большую охапку дров и забыть про это. В этом варианте вам следует ориентироваться на печи с мощной теплоаккумулирующей конструкцией, которые позволят накапливать тепло и длительное время отдавать его в помещение. При этом не стоит отказываться полностью от вида открытого огня, просто не нужно точнее выбирать оборудование с большим обзорным стеклом, так как стекло является очень важным, очень серьезным источником теплопотерь. Выбирайте конструкцию камина или печи в зависимости от ваших задач и от вашего режима их эксплуатации. И тогда вы сможете получить для себя лучшую печь или лучший камин. Ну, а мы с удовольствием поможем вам в реализации вашей идеи. Мы сможем спроектировать и, разумеется, построить именно тот камин и именно ту печь, которая будет отвечать максимально именно вашим потребностям. Меня зовут Игорь Петрушихин. Если у вас есть ко мне вопросы, пишите на мой email igorь@petrushihin.ru. Заходите на наш сайт, звоните нам, если есть вопросы по каминам и печам. И смотрите наши видео. До свидания.